За последние трое суток в больницу Мечникова поступило 9 бойцов, двое гражданских. Все они были тяжелые, все им оказывалась помощь в реанимационном зале. Все они находятся в отделении реанимации политравмы в больнице Мечникова. И многие из них нуждались в операциях и были взяты прямо в операционную. Состояние стабилизировали, по-прежнему остается тяжелым один гражданский пациент, который попал в обдевики под бомбежку. И вчерашний боец, который поступил в 17.30 с тяжелейшим пулевым ранением груди. Пуля прошла через легкое диафрагму и, к сожалению, раздробила спиномозговой канал. В настоящее время вся нижняя часть тела парализована. Мы делаем все возможное, чтобы компенсировать ее состояние. Но очень мало шансов, что подвижность в нижних конечностей будет сохранена. Самая сложная операция длилась более пяти часов. Нейрохирурги проводили, доставая осколки с головы. Самое главное то, что всех удалось пока спасти. Все они живы. Андрей, ему 32 года. Он получил миноздравное ранение. Он оптимист по жизни. Ему почти полностью разорвало руку. Очень пострадала нога в районе бедра. Осколками изрешечен живот, грудь. Но Он мне показывает жетон при поступлении, в котором написано «Двичины помирают». Давай, брат, я одену. Пусть они будут, пусть ребята посмотрят. Вот главный жетон, что двечи, не помирают. Он все, он крепкий. Я купила малый баранник. Мина упала, мы, мы там двое с хлопцами стояли, мина упала, прям, прям перед ногами упала. Нас раскидывали, просто в разные стороны раскидывали. Це було на території промзони, так? На території промзони, так? Це було? Ну, там, ну, там все було, і артилерія була, і міномети, все, все було.